Так, друзья, а это вообще у нас такая летняя версия. Здесь у нас получается открывалочка, отвертка, фомка, накидные ключи. Размеры будут указаны в ТТХ ключей. Сталь 65Г, габариты, масса тоже все будет указано. Это именно белый вариант акулы. Акула, по-моему, называется этот тул. Это сталь, это не титан, 65Г. У меня вот легкие такие летние прям штаны. Зацепил, чик и пошел. Вот такой вот тульчик прикольный. Хоп. Вот. То есть здесь у нас разъем подбитый, друзья. Дальше отвертка плоская и открывалочка. Сталь 65Г. Эта история у нас играет роль клипсы. Ну и вот таким образом это кольцо превращается в не просто кольцо, а в ударное кольцо. Вот такой вот EDC тульчик. МСТ. Кстати, этот пронумерованный, по-моему, здесь он у нас за номером или не за номером, ну не суть. Вот такие вот у нас клиенты газуют.